Внимание, не играйте с огнем. Всем ха-ха, ребята, это игра Little Inferno. Мы опять в нее сыграем. Первое, что я хочу вам сказать перед началом этого видео. А чё опять-то так громко, нахрен? Я на сотню поставил. Так вот, я хочу вам сказать спасибо огромное. Вот сейчас брал и листал ваши комментики. Вы гляньте. Только бывает, конечно, много разных чуваков, которые меня пытаются надурить. Давным-давно я сделал как ему. Так, Владига 7909. Пошел на мой так себе аккаунт. Решил меня, так сказать, обмануть на подписку. Вот еще... А, нет, это тоже. Вот еще Усер. Вот этот норм чел, кстати. Вот тут у меня много комментов. Не знаю, за что вы так меня любите. Ну, спасибо огромное. О, я так рад. Вот, ну ладно, давайте камбусики доделаем, которые вчера не доделали. Там салютики на улице, я не знаю, что, погодите. Как, ну, подойду. Посмотри, это пустой. Ну, ребят, это классно. Так. Я не понимаю. Не говорите, что это все еще первое. А, мы же вчера открыли. Точно. Поколение и ночь кино нужно доделать. Поколение, ну. Думаю, это пойдет. Дальше что? Поколение. Мой телек. Нужно что-то будет еще сделать. Ночь кино. Ночь кино. Но это точно это. Что еще может быть похоже на ночь кино? Ночь кино. Вот кино. А ночь? С чем связана ночь? Спящий идол. Спящий идол? А нахрен я его купила? У меня он есть. Не знаю, пусть просто так постоит. Ну, пусть будет брать. Давайте эту купим. Пусть так лежит. Больше у меня денежек, считай, нету. Ну, ночь кино, я не знаю, еще будильник на всякий случай. 7 секунд, ничего, подождем. Не буду тратить денежку. Ночь кино, это связано с телеком, поэтому сюда и спящий идол. Ай, ты паучок, хотел меня надурить? Ну, нет. Так, ну давайте начнем с этого. А чё тут ничего не горит? Подождем самое важное. Ну ни один камбусик не выполняется. Ну ни один, ребят, камбусик не выполняется. Не понимаю, в чем дело, ребят. Что-то мне уже делать, что ли, надо, чтобы я мог нормально камбусик-то выполнить. Я все делаю, бля. Ночь кино. Поколение, ну нахрен мне эта кредитка. Долбаный банк. Настолько долбаный. Долбаный банк ничего мне не приносит. И я... Как мне эти камбусики выполнить? Поколение нафиг. А, чьи-то комбо. Так, даже я все комбочки
проделал? Черт, как мне это все выполнять? Покерная комбинация сезон охоты на уток? Охотничьи клубы? Вот зачем я это заказываю, если это одно и то же? Я уже это кучу раз заказал. Так, ребят, все, что я должен сейчас сделать, опять же, поблагодарить тех, кто делает мне комментарии. Честно, мне очень приятно за то, что вы это делаете. Это уже можно поджигать. Что еще может нам понадобиться? Он еще ни разу не использовался в камбусиках наших. Ну вот, где? Раз, да его не было, хотя он нужен, наверное. По крайней мере, мне так кажется точно. Что еще нам тут нужно? Пиратик. Ну при чем тут пират? А может и это? Спящий идол? Да ну, он не работает. А, у нас есть уже спящий. Ну давай, докатывайся уже. Давайте запустим салютик свой. Ты маг! О, пошло дело! Да где мои камбусики? Как их вообще делать тогда? Я что-то не добавил такого особо важного, что ли? Ни один камбусик выполнить не могу. Давайте вместо камбусика, не знаю, когда мы их сделаем, но давайте перейдем к этим штукам. Давайте, плюшевый енот, такой миленький и хорошенький, что его нельзя не потискать. Может быть заражен бешенством. Я вижу уже, насколько он бежит. Обогреватель теперь на 30% из более сухого дерева. Белка-свисток, нежные звуки леса всего в одном жиме руки от вас. Хрупкие лампы, причина большего числа отколотых ран, чем Причина большего числа уколотых ран, чем у передовых брендов. Отважный плюшевый кролик плюш. Отважный плюшевый кролик. Загляните в сердце тьмы. Лучшие друзья Бат. Запрещены по всему миру, но полностью в безопасности здесь. Я не могу. Ладно, давайте это прочитаем. Переживающий медведь. Переживающий плюшевый медведь. Всегда готов обнять. Нефтяная баржа. Исследования указывают на то, что нефтяные разливы помогают плавать маленьким зверюкам. Горит огонь! Красивый зиган! Давай, гори, гори, ясно, чтобы не погасло. Если не погаснет, то будет конец. Гори, гори, ясно, чтобы не погасло, иначе всем людям придет конец. Вот еще денежка, да елки-палки, когда все до конца уже горит. Мне кажется, это что-то опасное, поэтому начнем-ка смотреть сначала. Он случайно не побежит в огонь? Так, огонек. Шел он. О, вы уже приобрели мой второй каталог. Знал ли ты?
Ваше маленькое пекло поставляется в бесплатном обучающем видео. С любовью, мисс Нэнси. Посмотрим-ка. Hey, kids! Эй, дети! Do you like toys? You know what's more fun than playing with toys? Setting them on fire! With your new Little Inferno Entertainment Fireplace! It's Little Inferno just for me. I've got the fireplace that burns at 100 billion degrees. It's Little Inferno just for me. I've got these old toys. I've got this box of memories. Shove them in the fire and breathe in the flame. Potpourri. It's Little Inferno just for me. Короче, говорят, этот костер Little Inferno для меня. But up out of your chimney, И я сожгу там все свои in the вещи. sky. It's been snowing for years, and we just don't know why. Our world is getting colder, Земля замерзнет скоро. but there's no need for alarm. Just sit by your fire, burn all of your toys, and stay warm. Короче, говорят, что улица замерзнет, если мы не будем использовать. Just for me. I've got the fireplace that burns Теперь понятно, для чего сделали Little Inferno эту штуку. Боже мой! Короче, Little Inferno эту штуку создали, чтобы мы могли нормально, чтобы спасти мир, читай. В нихнем смысле. Сдохни, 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 сдохни! Что с ним не так-то? Нахрен, я огонь трону только. Все, глазик. Глазик. Все, огонь догорел, можно поставить это. Ну, лапочки хрупкие. Как говорят, самые хрупкие в мире даже. Ой, ему плохо как-то. Все, давайте начинать. Не надо! Не надо, псина! Свисток! Бедный енот, с енотом вообще что-то не так. Ничего такого вообще особенного не произошло. Ну ладно, раз так, вот пусть горит дальше. Камин маленькое пекло — это моя самая любимая игрушка. Хотя это не имеет никакого смысла покупать вещи. Зачем сжигать? И у тебя становится больше денег, чем раньше. Я люблю бесплатные вещи. Это не может продолжаться вечно. Надеюсь, они выпустят бесплатное обновление для камина маленькое пекло с розовым мишелом. От сахарный пухляж. Эта штука на стенке похожа на лицо. Но это не оно. Но оно смотрит на тебя. Что с ним? Сахарный пухляж. Я вообще не обращал на эту штуку внимания. Все, огонь прекратись. Раннее письмо, поэтому я его выкину. Давайте, ну, мы его, он просто
прыгает. Лучшие друзья Бат. Запрещены по всему миру, но полностью безопасны среды. Спасибо большое. Ага. Строительные блоки отлично подходят для начинающего юного архитектора. Змеиный сюрприз. Друзья никогда не догадаются, что внутри нет змей. В том-то и сюрприз. Понятно. Пиранозавр плюш. Плюшевый пиранозавр. Неоднократно лакомился аппетитными стегозаврами. Хорошо сработано. Больше не могу. Давайте сейчас... давайте тогда... Не снимай. Угу. Лучшие друзья. Это как прикольно. Так. О, прикольная штука. Так, знаешь что? Я делаю кое-что для тебя. Потому что ты мой очень хороший друг. И это несмотря на то, что ты никогда не отвечаешь на мои письма. Хорошо. Но сначала ты мне что-нибудь пришли. Отправить ты должен что-то красное и привлекательное. С длинными невидимыми руками. Нет, это не любовь. Это магниты. Мне нужен магнит, понятно? А нахрен я ей это отдал? Да, спасибо, но это не магнит. Пришли мне магнит, хорошо? Я хочу тебе магнит покупать. Ну ладно. Магнит так магнит. Плюшевый пиранозавр. Рассерженный эльф. Плюшевый рассерженный эльф. Что такое? Блуждающий глаз. Ай, надо будет прочитать. Неоднократно лакомимся аппетитными стегозаврами. Хорошо сработано. Несет радость каждому мальчишке и девчонке. С ним ваши отстойные фотки были как старые отстойные фотки. Холодное металлическое сердце хорошо подходит тем, кому необходимо принять трезвое деловое решение. Валькирия разбилась сердца и бокалы шампанского. Прикольно. Ну смотрите. О, это опасно. Я ж так и знал. Чертов ты пиранозавр! Ох, спасибо тебе за магнит. Он особенный. Ты тоже заметил? Что? Не беспокойся, я продолжаю делать кое-что для тебя. Я редко укладываю в сроки. Ну, можешь показать это? Кажется, оно сломано. Термометр. Окей. Ой. О,
Ой-ой. Бедные друзья Бада. Давайте пойдем дальше. Покупаем все. От дяди Сэма бум-бумсы. Любой, кто их не подожжет, вероятно, является террористом. Игрушка Репликон. Ему повезло больше, чем скажешь по его видео. Ядерная мини-бомба. Ай, черт. Потом, значит. Не люблю смотреть на догорающий огонь. Хочу посмотреть на большой огонь. Большой. Большой. Блуждающий глаз смотрит только на тебя и меня. Ну гляньте. Это притягивает к себе огонь. Ух ты. О-о-о. Поджигаем все. Ох, чуть не забыла. Я хотела сказать тебе кое-что. Ты здесь? Нужно срочно купить новое сердце. О, бум-бум. Давайте убираем все. Ахаха, я знаю, что ты здесь. Хочешь знать, как я поняла? Готов услышать то, что я хочу тебе сказать? Правда готов? Ок. Слушай внимательно. Я твоя соседка. Кажется, я застряла тут. Прямо как ты. Ты и я. И маленькая стена между нами. От вашей соседки. Сахарный пухляж. Ну, давайте начнем тогда. Бедный паучара. Много ли он может впитать в себя? Да вот бесконечность может впитывать в себя огонь. Капеллас! Гема Валькирия поет! Утята! Давайте почитаем. Ядерная мини-бомба наконец-то одобрена для домашнего использования. Я не знаю, что он сделал, я не очень помню. Котя, заселка, плюшевая заселка, Котя. Наполнит ваше сердце любовью, а дом шерстью. Заселька. Давайте посмотрим камбузки. Мореплаватели. Мореплаватели. Это, наверное, пират. И вот эта баржа. Ну ладно, пока мы не будем это делать, потому что мы еще не досмотрели Котю засельку. Все еще это работает. Ой, он все притягивает. Заселька! Ой, моя монетка. Ну, так, ну мы это сделали. Давай. Срочный прогноз погоды. Согласно прогнозу, густые снежные облака идут со всех сторон. Грядет что-то большое. Оставайтесь в тепле, люди. Ха-ха. Репортаж с метеорологического воздушного шара.
над вашими дымовыми трубами, над городом Синоптик. Грустно? Вот. Поджигай. Ема! Кот заселька насрал. Вы гляньте. Да, фу, я говно трогаю мышкой. Мышкой! Ну нахрен, никогда не было такого ужаса. Да. Так, давайте дальше что-то выполним. Давайте, строй материалы. Я, кстати, случайно динамит выполнил. Ну, динамит. Строй материалы. Ну тут и спрашивать не надо. Это точно это и это. Ну ладно уж. Хотя нет, кубики это так, только учиться. Если лишние деньги тратить на вас? Нет. Ломайся, луна, которая... Она не горит? А что делать с луной? Она бесконечная? Луна даже ожоги не принесли. Фух, наконец все упало. Давайте раз, еще одну ставим. Мы вот так. Опа. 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 Ага, стройматериалы. Камбусик сделан. Во втором как-то легкие камбусики. Огнедышащие. Да елки-палки, это... Ой, ой, а что делать? Что не так? Мне это как камбусиком не надо. А что делать мне? То еще-то огнем срет. Кто дышит-то огнем? Валькирия любовью. Я уверен в этом. Огнедышащие? Ну, наверное, от дяди. Любой, кто... Ну, не знаю даже. О, какой огонь-то сильный, классный. Ребятки, опять у меня там запускают класс просто. Так, вот догорело, я жал сейчас с вами тут. Мы подождали, все догорело. Ну, думаю, ребят, камбусики уже в другой раз сделаем, а то срок уже просто подводит. Поэтому на этом все. С вами было Утиное отделение. Мы играем в игру Little Inferno с красивым огоньком. С нами Утиное отделение. С вами Утиное отделение и паучок, которого больше нет. Так я снимаю еще.
вас, ребят. Все для вас. Для вас маленькая, коротенькая задержка. Да елки-палки, нахрен я это запустил. Баба. Голова тудум расколда. Нормально, пойдет. Четыре бабаха от дяди Сэма. Вот каминчик наш. Хотя бы больше денег накопил. А, с камином-то все опять хорошо. Ну ладно, пока, ребят, не буду вас мучить.